Жители освобожденного Донбасса освобождаются от тоталитарного прошлого, от символов тоталитарного прошлого. Вот мы проверяем паспорта, и здесь на Донбассе у каждого четвертого, вот, я спрашиваю, вы гражданин какой страны? Украины. В какой стране живете? Украина. А это что такое? А потом они удивляются, почему здесь война, потому что они глубоко-глубоко застряли в Советском Союзе. А есть такие, которые Поверх наших символов государственных одевают символы вражеского государства. Вот такая происходит десоветизация. Вот чем живет Донбасс. Да. Это только за три или четыре дня работы. Часто говорю, что все ж любят Русь, да? Говорю, вот тризуб, это герб князя Владимира, герб Киевской Руси. Все ж мы любим Русь, все ж мы любим нашу родину.